Зевота – признак лени и скуки, поэтому Аллах не любит зевоту, а шайтан радуется виду зевающего человека. Зевота не соответствует благим нравам, а поэтому человеку следует соблюдать следующие этические нормы, как того требуют хадисы пророка, саллаллаху. Зевающий должен прикрывать рот левой рукой, тыльной стороной ладони, так, чтобы в рот не залетела мошкара. Если есть возможность, лучше не раскрывать рот. Зевнув, следует сказать «Астагфируллах». В хадите, рассказанном имамом Муслимом, говорится, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если кто-либо из вас зевает, пускай одной рукой закроет рот, а то в него может войти шайтан». В другом хадите, переданном имамом Бухари, говорится, что Аллах любит чихающих, но не любит зевающих. Если кто-либо из вас чихнет, и пускай все, кто услышит, скажет «Ярхамук Аллах», что означает «Да смилуется над тобой Аллах». Зевание, оно от шайтана. Если кто-либо из вас желает зевнуть, пускай по возможности противится этому, потому что шайтан смеется над тем, кто зевает. И при зевании желательно закрывать рот левой рукой, верхней части левой руки. А если человек находится в намазе, то, естественно, правой рукой, потому что она бывает сверху. Чихание – естественное состояние человека, с помощью которого происходит очищение дыхательных путей. Поэтому чихнувшему следует благодарить Аллаха, а тому, кто услышит чихание другого, следует сказать «Да смилуется над тобой Аллах». Чихающему следует прикрывать рот платком для того, чтобы не обрызгать слюной окружающих людей. Также следует отворачиваться от людей, особенно если находитесь за столом. В достоверном хадисе, рассказанном от Тирмизи, говорится: посланник Аллаха, саллаллаху, прикрывал рот при чихании рукой или куском материи и принижал голос. После чихания желательно восславить Всевышнего Аллаха, сказав «Альхамдулиллах», а услышавшему это желательно сказать «Ярхамук Аллах». И чихнувший в ответ говорит «Яхдиякумуллах ва юслиху балякум», что означает «Да направит вас Всевышний Аллах на истинный путь и улучшит ваше состояние». В хадите, переданном имамом Бухари, рассказывается, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если кто-либо из вас чихнет, пускай он скажет «Альхамдулиллах», а друг или брат, который находится рядом с ним, пускай скажет «Ярхамук Аллах», и чихнувший пускай им ответит словами «Яхдиякумуллах ва юслиха балякум». Если тот, кто чихнул, не сказал «Альхамдулиллах», не следует ему отвечать «Ярхамук Аллах». Однако лучше напомнить чихнувшему, чтобы он сказал «Альхамдулиллах», и когда он скажет так, ответить ему «Ярхамук Аллах». Когда человек простужен и он чихает, то не нужно говорить после каждого чихания «Ярхамук Аллах», потому что в достоверном хадите, переданном имамом Муслимом, рассказывается, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, услышал, как некто чихает, и сказал «Ярхамук Аллах». Тот человек чихнул второй раз, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ты простудился и заболел». В другой версии хадиса рассказывается, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, это сказал после третьего чихания. В достоверном хадисе, переданном имамом Муслимом, говорится, что пророк, саллаллаху, сказал: «Если кто-либо из вас услышит, что другой чихнул, и воздают хвалу Аллаху, то попросите у Аллаха милости для него. А если же он не воздал хвалу Аллаху, то вы не читайте ему мольбу. Да смилуется над всеми нами Аллах. Аминь».